Ну, коротко о модели. Итак, первая модель раздвигается. Есть ваши аплодисменты. Егор Басарин, модель Twins. Мы сегодня увидим, как тяжело модели бороться с ветром. Немножко, да, там сверху поддувает. И второй самолет в воздухе под управлением Петра Бобова. Двухдвигательные бомбовозы в воздухе на электротяге делают пролеты. Первый флаг воздушного флота и флаг нашей организации. Вот они делают. Оранжевый самолет — это отдаленный, очертаниями напоминающий АНТ-7, по-моему. Самолет 30-х годов 20 века. Модели сделаны очень просто. Вы не поверите, но в воздухе мы видим с вами модели из потолочной плитки и из пенопласта. Ну, делают пролеты вдоль полосы, ребята, рассредоточились. Сейчас вот заходит Twins над полосой, делает поближе к зрителям. Сейчас он произведет полет встречными курсами, они делают проход. Ох, как красиво. Петя спустился пониже. Вот, да, действительно, про потолочную плитку это не шутка. Самолеты сделаны из потолочной плитки. Немного терпения, усилий, немножко электроники, батареек. И вот они летят и радуют зрителей. Итак, ваши аплодисменты. Петр посадил модель. По-моему, посадка была жестковатой, да? Ну ничего. А следующими у нас готовятся ребята с мотопланерами. Уважаемые ребята с мотопланерами, все, будьте любезны, соберитесь здесь около меня с заряженными самолетами. Итак, Егор заходит на посадку. Модель под управлением. Ваши аплодисменты. Twins на земле. На самом деле еще ни одна модель в воздухе не осталась, как и настоящие самолеты. Все приземляются. Попробуйте выполнить хотя И бы... попробуйте его не расхлопать для начала. Да, хотя бы удержать в воздухе. На самом деле Дима очень много тренируется, очень много летает на разных вертолетах, на больших, на маленьких. И поэтому у него такие красивые комплексы И он получаются. почти каждые выходные его можно встретить здесь на поляне. Летающим и тренирующимся. Этот Серафлип, по-моему, назывался сейчас фигура. И как раз песня про Диму. Машет нам Дмитрий. Итак, Петр отчитался перед телеканалом «Россия». Очень много им всего наговорил, видимо. Задумчивый какой-то ушел, как это в фильме ДМБ. Некоторые, говорит, от особиста выходили с задумчивыми лицами. Ребят, зрители, поддержите Диму. Он сейчас такое начнет делать. Мне страшно представить. Оператор не успевает вращать камерой за вертолетом. Потому что не ожидает, куда вертолет полетит. Но С самолетом все понятно. 70-100 км в час вот эти вот пролеты скоростные производятся. Причем еще в чем особенность вертолета? В том, что стоя на земле надо понять, какой стороной он тебе находится и в какую сторону дергать ручку. Вот даже когда он так просто крутится кверх ногами, это газ меняется с тормозом местами, если переводить на машину, и постоянно лево-справа меняется. Упражнение было газонокосилка. Красиво, да? Зрители все еще никак не могут остановиться. Хлопают и хлопают. Ну и приземляет свой вертолет Дмитрий. Аплодисменты ему. Очень классно, интересно слетал. А сейчас у нас
А сейчас на нашем летном поле импровизированном Олег Чербаков из города Рев. Итак, пролет, ну, на их языке, пилотажном языке, это называется пролет в инверте, на самом деле пролет вверх ногами, да ведь? Перевернутый. Перевернутый полет. Ну, красиво с ленточками. Ну что, Олег, идея удалась с ленточками, осталось их поярче сделать, и будет шикарно. Ладно, специально. Красивая фигура, да ведь? Блендер называется. Блендер, он будет, если выход на спину. А так это было вращение, да. Вокруг Ра. Да, было вращение вокруг крыла. А блендер, я точно помню, меня учили, что блендер, он выходит только на обратный полет. Вот ленточка зацепилась все-таки. О, Зацепилась. зацепилась ленточка за стабилизатор. Ну ничего, сейчас Олег еще Сейчас что-нибудь смотри скрутит и там сбросит. ленточку. Коля, Коля, а у тебя металка-то есть с собой, нет? Да не, я в Полевской даже не заезжал. Да я можно сказать, аэропорт. А сейчас мы попросим Олега еще пониже. Сможешь такой же проход сделать? Прям пониже, пониже. Вот прям пониже, пониже, пониже. Вот чтобы почти в ворота попасть. Ну давай. Зрители, поддержите Олега, он волнуется. Он только-только починил перед этим фестивалем самолета. Я заставляю его такие фигуры выполнять. Да не, он в ворота не полетит. Ну ничего, ветер стихнет, мы попросим еще. Ленточка ушла, мне подсказывают. В ворота мы попросим еще кого-нибудь пролететь, кроме дронов. Например, Диму на вертолете попросим в ворота пролететь. А давай он Петровича попросим пройти в ворота. Ох, красиво, красиво, да, это вертикальная бочка, ваши Да, аплодисменты. красота. И вот выход на спину, вот это вот была фигура блендером. Но потом он обратно вышел в прямой полет. Ну что, Помашет крыльями вот нам. красивый переворот. Очень эффектно. Ну а пока Олег у нас переходит к сложнейшей фигуре с названием посадка, я вижу, что непонятный оператор дрона летает на своем коптере за машинами. Давайте договоримся не делать этого. Если хотите поснимать, полетать, подойдите к нам, мы вам подскажем, как это красиво и интересно сделать. А вот летать в районе машин, это плохо заканчивается. Здесь стоит очень дорогой Dodge. Итак, модель заходит на посадку. Ваши аплодисменты. Олег Чербаков, город Ревкинский. Красивейший полет. А сейчас у нас должен на летном поле уже быть готовым Вячеслав Чувашов с Яком-12. Но он решил... Не, он как это, как быть готов, всегда готов, как Модель в воздухе. летел Первая модель. бомбовоз с конфетами. Ребята, пойдемте за мной, ребята, все за мной, за мной, за мной, за мной. Итак, вторая модель в воздухе. Ребята, все за мной пошли. За мной, за мной, за мной, за мной. Вот здесь стоим и ждем, и смотрим. Итак, здесь микрофон берет, это прекрасно. Ну что, мы с ребятами ждем конфеты, которые нам волшебники в голубых вертолетах привезут. На цель заводят их как раз штурманы. Подсказываю, что еще. Ребята, все вместе смотрим вверх. Ваших моделей там. Вчера у вас аппаратура пищи. Если здесь он бросит конфеты, их сдует ветром, поэтому он чуть-чуть должен пролететь. Вот посыпались конфеты, я убегаю. Ой-ой-ой. Родители, вы не покупаете, да, ведь детям конфеты? Второй заход сейчас будет, второй самолет.
Дети говорят, ну не едим такие конфеты, мама запрещает. Итак, есть конфеты, собираем. Вот, радостный ребенок, вижу, первый бежит с конфетами. Почему-то в этот раз никто не вышел с пакетами. Обычно дети выходят с пакетами в надежде собирать 2 килограмма конфет. Ну, сегодня, смотрю, только по одной, по 2 конфеты собрали. Так, ребята, освобождаем летное поле. Все уходим. Уходим с летного поля.